Вот это вот очень крутой проектор. Я вам объясню. Это, можно сказать, один из лучших проекторов на 1 LCD из Китая. То есть это Taoinger Q11 на андроиде. Есть еще гейм-версия, но в чем разница, мы обсудим сейчас чуть-чуть позже. Вообще, с очень классной яркостью, с очень хорошей цветопередачей и, мало того, еще и с режимами HDR, с различными режимами игровыми, а это значит, что вполне возможно можно поиграть. Мы с вами это будем как раз сегодня выяснять, при этом еще и по очень вкусной цене. Короче, с яркостью там просто до 28 тысяч люмен, с автофокусом, с автокейстоуном, и могу перечислять бесконечно, но пора уже переходить на сам обзор на канале Технозон. Поехали! Вообще я не понял, вы что, еще не подписались на мой канал? Не нажали на колокольчик? Да вообще, как вы посмели зайти и смотреть это видео? Вообще, конечно же, смотрите, но если вы подпишетесь и нажмете колокольчик, мне будет приятно, вам будет все равно, и вы плюс еще и не пропустите вот такое вот интересное видео. Дальнейшие наши все интересные видео, а еще ссылки на проверенного продавца лежат в описании под этим видео. Давайте же посмотрим интерфейсы поближе на этом проекторе. Ого-го, смотрите, какой красивый. Оп, вот так вот раз, и открыли эту штучку. Здесь у нас линза, конечно же, линза, кстати, с очень маленьким коэффициентом округления. Это значит, что здесь будет малый эффект линзирования. У нас есть ножка, выкручиваемая для регулирования, камеры для автофокуса и автокейстоуна. У нас есть сбоку диффузоры охлаждения. Здесь у нас есть интерфейсы, в частности инфракрасный порт, LAN RJ45, разъем 3.5 для наушников либо для колонок, аудио-видео, HDMI 1, USB-шечки, есть VGA-порт, и подходит он, кстати, для проекции. Есть вот такие органы управления и, конечно, вот такая вот штука для подключение питания. С этой стороны у нас тоже диффузоры охлаждения. И здесь у нас есть пылевой фильтр, который, Лен, иди сюда, пожалуйста, это нам нужно. Скорее всего, он открывается. Подержи, мы ребятам покажем, они же должны знать. И здесь у нас вот пылевичок, вот, пожалуйста, который снимается, и можно... Вот таким вот образом. И можно его вообще снять, а можно, в принципе, менять, чистить, для того, чтобы пыль не попадала внутрь на лампу. Снизу у нас здесь тоже есть доступ для прочистки. И, в принципе, больше ничего нет. Ножки резиновые. Пульт у нас вот таким вот образом. Он инфракрасный, ничего интересного, с режимом мышки пошаговой. Есть опция Bluetooth, что очень хорошо, голоса нету. Есть громкость, есть регулировка фокуса не в автоматическом режиме. То есть вы можете мануально регулировать фокус. Ну и все остальное стандартно. То есть ничего такого интересного на двух батарейках 3А. В принципе, на этом все. Хотя могу еще показать немножечко комплектность. Тут, в принципе, ничего интересного. Нет, тут спереди снимаются отсюда. Тут, в принципе, ничего интересного для вас не будет. Так, смотрим, что у нас тут еще в комплекте положили. Та-ра-там. Есть VGA кабель, есть HDMI-чик и вот такой вот переходничок 3.5 на RCA. Короче, кабель питания, то понятное дело. Все, ребят, переходим, посмотрим, сколько он стоит. Немножечко о нем побеседуем и пойдем уже на тест. Мы на странице продавца. Это Q11 Game. В нем нет андроида, нет постобработки, поэтому там чуть-чуть все по-другому, и там есть малая задержка, именно для игр подходит. У нас версия, которая стоит $287, это Q11 Android, чтобы вы понимали, там 3 гигабайта оперативной памяти, 64 хранилища, там стоит видеоускоритель Mali G52 и High Silicon процессор, 4 ядра по 1,2 ГГц, что позволяет нам декодировать 4К, но тут есть один момент. Сам по себе 5 ГГц слабоват, поэтому нужно будет подключать через LAN RJ45, потому что в YouTube мы Connect для 4К 60 FPS не получили больше, чем 30 там с чем-то мегабит. Ну, есть как есть, мы должны говорить всю правду. Внутри у нас Android 12, поддержка 4К именно приемного сигнала, хотя они пишут 8К поддержка, я не вижу смысла. И тут вот один очень классный момент, многие спрашивают, в чем же отличие Q10W плюс от Q11W. Я вам рассказываю.
Смотрите, у них все в принципе одинаково, но у нас тут есть различия в линзах. Там у нас была оптика, легированная лантаном, а здесь у нас двойная просветленная оптика, тоже легированная лантаном. Лантанумом, ну как-то так. У нас даже матрица, передача света на матрице, у нас разница 7,5% и 8 Q10 от Q11W. Температура нас не сильно волнует, потому что здесь активное охлаждение. Так вот, важный момент — это яркость. У нас, смотрите, 660 ANSI был в Q10W+, это, кстати, Taulinger. Это нормальная, серьезная контора по производству проекторов. А здесь у нас уже 900 ANSI. И он действительно яркий настолько, что я вот прям в него влюбился. Я прям, знаете, смотрел такой, мы играли, да, там, когда играли, вообще просто топ. Там был Android 9, здесь Android 12, Cortex A53 там был, здесь Cortex A55, хотя по 1,2 ГГц. Там был ускоритель Mali 450, здесь уже G52, и то, что я говорил, там было 2 на 32, то здесь 3 на 64. И, конечно же, у нас поддержка кодеков и именно декодирование здесь более расширенное. Вообще вы можете пойти почитать это все по ссылке в описании под видео, чем я сейчас здесь буду здесь просто-напросто брать и все это зачитывать. И еще немаловажный аспект, здесь поддержка HDR10. Вот, пожалуйста, HDR10 поддержка. Я вам даже покажу разницу. Я буду переключать вам. И специально HDR роликов накачал и буду вам переключать. Это просто невероятно красиво. Дальше. Локальное затемнение. Это динамический контраст. Они включили сюда такую штуку. Local dimming, ну, короче, они сделали, грубо говоря, динамический контраст. Ну, тут YouTube максимальная резолюция, тут у нас они рассказывают про автофокус, да, все работает отлично. 28 тысяч люмен они перевели. Теперь Game Vision. Ребята, расскажу. Мы проводили замеры, мы даже снимали в замедленной съемке и прыгали, не прыгали. Я вам скажу, в гейм-версии задержка 17 миллисекунд, в Android-версии задержка 18 миллисекунд. Мы больше не получили, как мы не считали эти кадры. Я вам расскажу, этого достаточно для того, чтобы поиграть. Задержка настолько минимальная, что вы спокойно, то есть input lag, спокойно можете играть. Если вы, конечно, не киберспортсмен, вы спокойно можете играть на, допустим, плойке, на Xbox, в обыкновенные игры, у вас вообще проблем не возникнет. Ну и тут они показывают, конечно, яркость действительно очень классная. Вот, кстати, 17,9 миллисекунд они заявляют. У нас тоже, у нас на Q11 Android, там, когда включаешь игровую опцию, она отдельно включается на внешнем HDMI в настройках, в расширенных опциях. У нас тоже получилось не более 18 миллисекунд. Не знаю. Они вот пишут там 17,9 на гейм-версии. Мы не получили другого результата. Очень хорошее качество изображения. Линзирования почти нет. И будем, наверное, мы уже переходить с вами на тесты, а потом уже делать выводы. Честно, я под впечатлением говорю вам сразу. Даже Миракаст есть, это все самое понятно. Единственное, что многие вам могут сказать, что я там облизываю этот проектор. Нет. Я вам скажу так, минусы есть. Минусы есть, я сейчас их сразу скажу. Здесь нет нативных 24 кадра. То есть при подключении ТВ-бокса и при наличии автофреймрейта 24-кадровые фильмы будут смотреть в мега-динамичных сценах, будут легкие подрагивания каких-то динамичных объектов. Но это такое, многие этого даже не замечают. В данном случае я бы рекомендовал использовать внешнее устройство, конкретно, допустим, мини-ПК с подплеером, с уплавнялкой, достаточно мощный. Тогда вы вообще не будете испытывать никакого джодер-эффекта. При этом я вообще использую для этого, не советую использовать для этого проектора внешнее устройство, потому что под HDMI здесь лучшие настройки изображения и лучшая возможность калибровать. Даже на внутреннем плеере можно откалибровать. На самом-то деле здесь все это поддерживается. И еще есть недостаток, он чуть-чуть шумноват. Но все это перекрывается его звуком. Звук достаточно неплохой. Здесь поскольку там 5-ваттные или 4-ваттные колоночки, ну мне интересно, сколько они заявляются, потому что здесь даже эквалайзер есть. Эквалайзер есть. Сейчас, где колоночки? Они не указывают или указывают? Очень порадовало наличие украинского языка, который переключается на английский. Так, колоночки. 4, да, у нас 5-ваттные 2 спикера. 5-ваттные 2 спикера с сопротивлением 4 Ома.
Короче, еще и поддерживает Bluetooth. У него, кстати, поддержка Bluetooth, на внешние спикеры могут быть. Ребят, переходим, тестируем, а потом делаем выводы. Но я вам советую брать на андроиде, хотя можете брать гейм-версию, не намного вы там потеряете. Конечно, можете там некоторые моменты чуть-чуть потерять, но для игр конкретно я советую гейм-версию. Ну, вот такой вот интерфейс проектора. Я не скажу, что это вот прям вот Android. Хотелось бы, конечно, иметь Android, куда можно завести, допустим, Google аккаунт, но то, что это работает быстро и хорошо с учетом его характеристик, это факт. То есть он классно переключается, он классно работает. То есть мы это все видим. У нас есть даже здесь какое-то подобие маркета. Вот он есть у нас такой App Store, можем в него зайти. Мы можем даже установить, например, ту же самую AIDA 64. Давайте попробуем ее бесплатно скачать, как они написали. Вообще, если кто-то думает, что мы снимаем в кромешной тьме, то нет, данная студия освещена. У нас стоит один осветитель. Вы сейчас видели фото. Там у нас Лена спряталась. Я уже тебя сфотал до этого, ты не видела. И вот его яркости достаточно для того, чтобы работать в затемнении приблизительно там 70%. То есть здесь темно. Итак, у нас он основан на HiSilicon. Это 3751 платформа. Слушайте, это неплохая платформа вообще. 3 гигабайта оперативной памяти, 64 хранилища. Центральный процессор, 4 ядра ARM, ну не написано какой Cortex, по 1,2 ГГц, 32-битный. Эх, блин, ARM V7. ARM V7. Вот плохо, 4 ядра сделали, а проц слабоватый поставили. Ну как так-то, а? За отображение отвечает зато Mali G52. Ребята, что-то вы, короче, перемудрили. Ну, доступа к температуре нет, поэтому оценивать, ну, с учетом активного охлаждения, я думаю, тут ничего и не стоит оценивать. Слушайте, ну, наличие большого количества памяти действительно делает его очень интересным экземпляром. Давайте посмотрим настроечки чуть-чуть. У нас есть настройки сети, есть поддержка 5 ГГц, но, честно говоря, канальная скорость 200 мегабит смущает. Есть настройки проекции, есть у нас различные варианты проекции, можно перевернутые, можно настройки масштабирования сделать, горизонтальную, вертикальную или полный зум, есть автофокус. Есть какая-то опция «Этот банк», я не знаю, что такое. Ой, я выключил, включил, и он сразу же включил автофокус. То есть у нас здесь есть не только автофокус, но есть и автокейстоун. Сейчас у нас, кстати, трапеция испортилась, и мы сейчас с вами, кроме автофокуса, еще и автокоррекцию сделаем. Вот у нас появилась автокоррекция, он загружает, сейчас исправит экран. У нас сейчас относительно правильная трапеция. Можно, кстати, вручную откорректировать трапецию по 4 углам. Вот мы видим с вами, пожалуйста, можем таким образом. Можем здесь с углами помучиться, поиграться. То есть у нас сейчас углы тоже меняются и достаточно четко можно все откорректировать. То есть вот сейчас у нас абсолютно правильная трапеция по идее. Да? Ну, посмотрим. И плюс есть четырехсторонняя трапеция, где мы можем играться наклонами вверх-вниз и лево-право. Удобно, очень удобно, с этим вообще плюс. Источники. У нас есть HDMI, есть VGA, есть CVBS, это 3.5. И есть вот медиа, это то, что мы с вами можем с внешнего жесткого диска посмотреть. Есть медиацентр, опять же то же самое. Есть обновление, но посмотрим. У нас нет онлайн обновления на текущий момент. Если зайти в систему, то есть опять же сеть интернет, настройка устройства, язык русский. Кстати, языки есть и украинский, это очень большой плюс. А есть режим загрузки, есть у нас приложение, ну стандартная опция управления приложениями, клавиатура, время выключения, заставка, локальное обновление и сброс настроек. Если зайти об устройство, то мы увидим смарт-проект, там версия Android 12, ну и версия программного обеспечения. Не хватает Google сервисов, не хватает. Источник загрузки, это значит, что при включении вы можете выбрать источник, который вы включаете, если вы, например, подключили к нему TV-бокс. Есть Bluetooth для подключения различных там пультов и тому подобное, и больше ничего мы тут смотреть уже не будем. Мы сейчас с вами оценим качество его работы из приложений. Здесь есть практически все. Есть Miracast. То есть мы можем сюда транслировать, например, свое устройство. Я вот сейчас нажал Miracast, ну сейчас ждем, выберите устройство. Вот Wi-Fi Direct подключен, пожалуйста, у нас работает Miracast. С этим все хорошо. Есть даже Google Play Store.
Но здесь нужно будет авторизоваться уже со своим аккаунтом, но без Google сервисов. То есть вы здесь напрямую авторизуетесь, они как-то так интересно все это сделали. Есть Google Chrome и есть YouTube. Воу, звучок. Не знаю, слышали или нет, но звучок, кстати, очень прикольный. Давайте включим Дикую реку 4К, нашу любимую, которую мы уже здесь проигрывали. Ох и звук, слушайте, звук как у хорошего такого телевизора. Ну, блин, для меня вот очень большое удивление. И качество отображения на родном клиенте YouTube очень неплохое. Ну, учитывая его яркость, как мы уже с вами смотрели, и сейчас есть еще один сюрприз, у него достаточно хорошая заводская калибровка, когда мы сейчас посмотрим. Ну, 2К 60 FPS он сейчас нам дает декодировать. Ну, практически без дропов, на интерфейс тут дропы сваливаются. Слушайте, очень громко. Он очень громкий, и звук, кстати, неплохой. Ой-ой-ой, это у нас, оказывается, этот автофокус. Не-не-не, нам это не автофокус, это мануальный фокус. А вот громкость, все. Так это была не полная громкость, это была на 60% только. Ничего себе, слушайте. То есть при включении 4К качества он может декодировать 4К, мы можем включить с вами. Сейчас посмотрим, что у нас получится. Но нам не хватает коннекта. Мы видим connection speed всего лишь 16 мегабит. А ну смотрим, где-то в каких-то моментах может проваливать. Да, вот оно, пошли провалы. 16-22 мегабита нам маловато для 4К такого контента тяжелого. Вот, 2К отлично отрабатывает 60 FPS. 4К 30 FPS, я думаю, будет играть без проблем. То есть это родной нативный плеер YouTube, ну, обыкновенный YouTube, который работает через нативный плеер. Почему объясню через нативный? Потому что мы еще будем пробовать на внешнем устройстве. Если говорить, допустим, о стриминговых сервисах, то здесь нет сертификации. И, честно говоря, стриминговые сервисы вы будете смотреть, ну, в не очень хорошем качестве. Я бы советовал изначально выбирать, допустим, внешнее устройство по типу мини-ПК, по типу ТВ-бокса. И сейчас мы с вами оценим качество отображения данного проектора. Итак, ну, с оверсканом все понятно. И теперь смотрите, яркость. Я вижу все прямоугольники. Я не знаю, камера не передаст, потому что мы пишем с затемнением, и камера не очень любит это дело. При этом у нас здесь есть, как они обещают, локальное затемнение. Здесь мы сейчас не видим ничего. А знаете почему? Потому что даже вот находясь в этом пункте, мы не можем менять изображение. Мы не можем менять изображение, но есть один очень интересный, скажем так, трюк. Если мы выйдем из этого меню и войдем в видео и включим любое видео, то мы сможем менять изображение на внутреннем плеере. То есть мы можем калибровать данный проектор. То есть если я сейчас включу какой-нибудь фильм, вот любое видео, давайте мы пока не будем вам показывать качество этого всего действия, и заодно вот 24 кадра будем тестировать, потому что нам следует с вами с задержкой в 1 секунду это сфотографировать, что будет у нас, не будет какие-то моменты. Давайте фотографируем, задержка в 1 секунду. К сожалению, у нас нет 24-кадрового режима, вы видите сейчас фото. Но в режиме проигрывания видео, давайте вот мы сейчас на паузу нажмем, на паузу. Если я нажму на меню, то мы можем с вами менять и аудио опции, и в расширенных опциях мы можем с вами менять изображение. У нас сейчас включен HDR, я вам покажу на HDR роликах, можно включить-выключить, и есть режимы. У нас яркий, само собой мы в яркости ничего не увидели, мы включаем стандартный, есть пользовательский, то есть вы можете регулировать яркость, контраст, насыщенность и резкость. Есть у нас еще мягкий, ну я вот на стандартном, если поставить и выйти обратно в картинки, сейчас я вам покажу, то вы поймете, что у нас этот проектор очень неплохо откалиброван. Давайте мы пойдем с вами в картиночки. Идем сюда. Мы здесь видим с вами по яркости нормально. И по контрасту мы видим все прямоугольнички. Камера, наверное, просто не передаст. При этом мы можем листать. Девушки выглядят абсолютно естественно.
У нас естественные цвета, вот именно базовые цвета, белый просто шикарный. У него яркость обалденная. Белый беспроблемный, красный, вообще все базовые цвета. Конечно, здесь мы видим лесенку, потому что это не 10 бит матрица, как на телевизоре, да, скажем так. Это абсолютно стандартная штука для этого типа проекторов. Базовые цвета топ, вообще просто топ. Зеленый, красный, фиолетовый, серый, вот черный. Мне интересно черный с его затемнением обещанным. Разные города. Опа, смотри. Вообще топ. У меня Лена удивилась. При этом мы видим разделение цветных квадратов даже в базовой, скажем так, калибровке. И здесь мы видим проявление квадратиков в прямоугольниках. Слушайте, ну неплохо же. Даже яркостно-контрастный анализ нам это показывает, картинок Бурош. Смотрите, у нас здесь тоже в сером яркостно-контрастный анализ, у меня в черно-белом отлично, в синем отлично, в зеленом отлично, и в красном тоже я вижу все квадраты. То есть они вот этот Q11 реально прокачали. Давайте мы сейчас посмотрим на размыливание. Лена, дуй и смотри размыливание. Нету, практически нет. Еле-еле. То есть, ну, само собой, у нас эффект линзирования, он есть. Ну, так уж устроена технология, что эта линза, она выпуклая. И по углам должен быть эффект линзирования, но он настолько минимален, просто когда я тестировал, мне важно было, чтобы Лена тоже посмотрела, мы практически не видим эффекта линзирования. Очень качественно все сделано. Да, птичку покажу, очень смотри, черный цвет, вообще черный фон отличный. Смотри, как классно ресницы и волосы, да, просматриваются. Обалденно. Слушайте, по качеству отображения это просто прекрасно. А теперь давайте посмотрим именно по видео. Смотрите, по видео, что мне нравится? Мне нравится то, что здесь есть режим HDR. Смотрите, он именно обрабатывает HDR. Сейчас я вам включу LG New York HDR. Вы сейчас увидите прямо разницу. Давайте, нет, мы начнем проигрывать с нуля. Вот у нас сейчас включен режим HDR. Если мы перейдем с вами в менюшку, в расширенные изображения, у нас сейчас HDR включен. Если мы выключаем HDR, то мы получаем вот такую вот штуку. Включение и выключение. У нас он поддерживает декодирование HDR. Смотри, Лен, как у нас меняется. Это SDR, а это HDR. Прикол, да? Оно прямо видно, понимаете? Оно прям видно, что HDR. Да, да. И то же самое я могу сказать, это очень классный звук. Очень классный звук, я могу это сказать. Вот есть у нас еще вот Samsung Wonderland, тоже HDR ролик. Смотрите на него. То есть вот такой вот ролик. Смотрите, если мы пойдем в изображение сейчас и выключим HDR, то мы получим вот такую штуку. Это, кстати, естественные цвета, да, более тыковые, знаешь. А вот включаешь, и сразу ты видишь HDR, да. Я вам скажу, он просто декодирует HDR. Я не верю, что здесь настоящий HDR как таковой. Но то, что он его декодирует и приводит к такому классному цвету, это очень прикольно. То есть HDR здесь работает. Хорошо. По качеству вот такого вот исполнения он мне нравится. Но я вам скажу так. Дело в том, что они же заявляются, что это еще и проектор с малой задержкой, хотя они это заявляются на андроидной версии, на безандроидной версии. Но мы сначала должны с вами потестировать, как это все выглядит, допустим, на внешнем HDMI устройстве, для начала на ТВ-боксе. То есть у нас 1080p 60 Гц, мы видим входящий сигнал. Давайте попробуем на ТВ-боксе возможность переключения на 4К от HDR. Видите, он тоже HDR входящий принимает. Он принимает входящий HDR. Он принимает входящий сигнал 4К 60 FPS. Это хорошо. Мы включим 4К 24 Гц. Он показывает, что есть, но насколько он есть, мы сейчас посмотрим. Я сейчас переключу на SSD-диск свой на TV-бокс. Давайте на TV-бокс включаем и попробуем с вами его погонять на каком-нибудь плеере. Просто включим 24 кадра. Так, включаю с выдержкой 1 секунду фотографию и пробую сфотографировать.
Нет, здесь нет нативных 24 кадра, поэтому, в принципе, либо смотрим то, что нам, скажем так, многие этот джаддер-эффект вообще даже не видят. Давайте Gemini включим фильм. Вообще, кстати, по поводу Dolby Digital звука. Если вы хотите, чтобы у вас декодировался Dolby Digital звук в самом внутреннем плеере проектора, то вам необходимо использовать VLC, либо MX Player. Если вы хотите смотреть красиво фильмы с, допустим, с внешнего ТВ-бокса, то это возможно. Вот в данном случае вообще показывает фильм идеально. Идеально, настолько классная яркость пиковая, что я этот фильм, даже вот темные сцены, они просматриваются, даже номера видно. Я понимаю, что там, допустим, вот темная сцена, да, она реально, ой, я выключил, да, она реально классно работает, но я же говорю, просто-напросто может, ну вот темная сцена, просто-напросто может камера не передавать, но блин, это темная сцена, в нем классная яркость, в нем классная яркость. Поэтому мы считаем, что вот для таких дел это вообще отличный проектор для просмотра фильмов. Я бы использовал, допустим, ой, слушайте, здесь HDR. Вот здесь HDR хорошо. А можно ли нам тестировать картинки, вернее регулировать картинки с внешнего устройства? Да, мы можем здесь регулировать картинки. Вот режимы стандартный, яркий. Вау. Вау. Мягкий, пользовательский. Ты видела яркий вообще? Я на домик нажал, он вывалился в этот, из HDMI, но картинка-то у нас не пропала. Слушайте, вообще, прикольно, на самом деле прикольно. Ну, переключаемся обратно на TV-бокс. Давайте, это я случайно выбрал этот. Здесь у нас до сих пор ролик идет. Знаете, что хочу еще включить? Хочу включить, допустим, там свой ролик в YouTube какой-то красивый. Сейчас мы включим обратно 4К 60 Гц. Потом подключим наш Xbox. Очень хочется посмотреть. 4К 60 Гц. Да, он принимает и делает даунскейл. Он даунскейлит до 1080p. Ну, это уже такое дело. Мы это все прекрасно понимаем. Один из лучших проекторов на рынке. Вот Q10 это был прям несомненный лидер именно из 1LCD проекторов. А здесь вот у нас появился Q11. Ну, давайте ту же самую Дикую реку. Смотрите, какая прелесть, я вам серьезно говорю. Вообще. А ну-ка тихо, динамичка. Хочу, знаете, что сделать? Не, сейчас мы включим вот это на проигрывание. Остановим. Идем на мой канал. Идем на сам канал. Перейти в канал. Боже, сколько они всяких сделали приколов. И хочу включить динамичное видео с яхтами. Вот я когда-то снимал регату, я вам скажу, очень интересно, как это будет выглядеть на проекторе. Выглядит просто потрясно. Блин, ну классный проектор, реально классный. У него самое главное это яркость, неплохой контраст, есть затемнение. У него, да, есть минус отсутствие 24 кадра нативных, но блин, он еще, знаете что, он хромковат, конечно. Слушайте, ну действительно хорошо. Я хочу еще посмотреть очень бегло тестовые картинки с внешнего устройства. Почему очень важно понимать, что мы можем калибровать наш проектор. Давайте, вот у нас есть такие картинки, мы их развернем на полный экран. Давайте, слайд-шоу. Ну, здесь у нас все отлично, как бы такое дело. Базовые цвета. Ой, слушай, как красиво, а? С внешнего, по-моему, даже получше, да? Он еще так переключает плавно. Вау. Слушай, вот четкие вообще, прикинь. Ярко, красиво, синий, черный. Да, вот интересует черный. Вау. Только по значку можно понять, что тут черный. Слева вверху значок, смотри, яркость отличная. А ну слушай, подожди. Знаешь, что интересно? Сейчас мы включим вот эту менюшечку, изображение, и попробуем. Это яркий, стандартный. Да, он в стандарте калиброван хорошо. А ну подожди, вернем. Давайте в пользовательском. Давайте контраста добавим. Смотрите, можно контраста добавить.
А ну давайте здесь яркости можем добавить. О, вот так вот. И вообще до идеала сейчас доведем. Это черный. А, он, блин, я случайно нажал на этом. Нафига. Так, а ну оставили таким образом. Случайно нажал на пульте опять на кнопку. Там домик, она близко находится. Так, яркость я что-то подзадрал, да? А ну, яркость. Вот, яркость видно. А ну, контраст теперь. А ну, яркость и контраст. Все видно, да? А ну, на девушках сейчас мы оттенок еще сыграем. Насыщенность. Чуть-чуть меньше, да? Вообще топ. А ну, тихо, выходим. Давайте посмотрим чуть-чуть. Сейчас мы найдем вот эти градации. Слушай, в градациях сейчас вообще отлично. А ну, яркостно-контрастный анализ. Вообще все квадраты видны, ты видишь? Слушай, вообще класс. И здесь все разделители. И здесь яркостно-контрастный анализ, оно проходит отлично. Смотри, какая четкая картинка. Слушай, а ну, веточки. Девушка. Вау. А ну, сейчас мы слайд-шоу посмотрим. Вот это класс, да? Прям вот каждую пору видно. Слушайте, хочу вернуться и посмотреть еще раз ролик свой. Особенно вот цвета жизни. У меня он там под цвета, он, конечно, под супер... О, красота какая, а. Слушай, вообще, да? Цветастый, яркий, красивый. А ну давайте чуть дальше. Вот здесь вот меня интересует. Не, ну, ребят, я вот в принципе, вот тут я уже прям приподвис. Знаете, что дальше? Следующее, что мне хочется пробовать. Мне хочется пробовать игровую задержку. Таратам, таратам. Я сейчас на Xbox. Давайте попробуем, что у нас получится. Как будем определять задержку? Будем определять задержку по прыжку. Так, тестируем. Видео включи. Смотрите, как тестируется. Я нажимаю на прыжок, и мы будем считать, мы потом сильно замедлим и посчитаем, сколько у нас миллисекунд есть от нажатия до прыжка. То есть момент срабатывания минус сам по себе input lag Xbox, но визуально для меня input lag минимален. Он есть, я его чувствую, потому что я в PUBG играю очень давно. Он реально есть, но он очень-очень минимальный. Я не скажу, что его нет. Я не буду, вот зачем мне говорить, что его нет. Он есть. Но он реально очень и очень минимальный. А ну сейчас посмотрим. Может быть, есть какой-то игровой режим. Так, дополнительно. Что у нас? Да, останавливай. Ух ты, у него HDMI цик есть. У него HDMI цик есть. Да ладно. У него есть HDMI цик. То есть он будет включаться и выключаться. И HDMI ARC есть. Вместе с проектором. Вообще огнище, а? Вот это мы сейчас HDMI цик попробуем, кстати. А ну-ка, изображение, пользователь, мягкий, яркий, стандартный. Ну нету, да, у нас такого. Не, пользователь, я оставляю пользователь, он откалиброван хорошо. Расширенное изображение. Смотрите, у нас здесь в расширенном есть HDR, телесный оттенок, синий удлинитель, полное сканирование. О, игровой режим. Переснимаем еще сейчас в игровом режиме. Да, переснимаем в игровом режиме. Слушайте, прямо вот топово. Так, смотрите, мы в игре. Мы снова записываем. Сейчас у нас игровой режим. Давайте, ты пишешь, нажимай. Пробуем прыжок. Слушайте, в игровом режиме input lag я почти не вижу. Почти не вижу. Сейчас пробуем на выстреле. Давайте. Пам, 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 пам. Снимает оно, видно, да? Да нам пофигу, нам главное потом реакцию посчитать. А давайте в изображении, дополнительно в расширенном, выключим игровой режим. Вы видели вообще вот эти вот настройки, а?
Игровой режим, полное сканирование, синий удлинитель, блин, телесный оттенок, твою мать, динамический контраст. Давайте сейчас с вами еще без игрового режима просканируем. Давайте. Снимаешь? Давай. Пам. Да, а без игрового режима чуть input lag. Ну слушай, он тоже минимальный. Он тоже, мать его, минимальный. Слушайте, я очень доволен. Я уже готов проходить резюмировать. Все. Посмотри, какая яркость. Посмотри на облака. Смотри. Ну красиво же. Ладно, все, выходим, ребят. Выходим, резюмируем. Ну, ребят, в качестве выводов скажу, это один из топ-проекторов на 1 LCD технологии, мне очень нравится. За такую цену, это вообще у него просто-напросто нет конкурентов. Да, Q10 конкурент, но как мы понимаем, что у Q10 чуть-чуть хуже параметры. То есть это логическое продолжение Q10 серии, а Q10, я напомню, он был бестселлером. И в данном случае мы его не то что рекомендуем, он просто становится, скажем так, из этой технологии и в эту цену топ нашего канала. Конечно, вы можете найти даже 4К проекторы, даже с поддержкой 24К кадра на 1 LCD на самом-то деле есть у знаменитых брендов, но цена там будет чуть ли не как у лазерника. Я когда столкнулся, чуть не офигел. Поэтому вот за эти деньги, вот прям топчик-топчик, мы рекомендуем. С вами был Бабл на канале Технозон. Пока.